чудная погодка. Ах, что за прекрасный цветочек. Перекрасим глазки. Срежем пучки. Вау, какая длина. Вот удача найти такое чудо. Ой, малышка. Детка, тише, тише. Я за тобой присмотрю. Вот мы и дома. Кушай, моя милая. Пора в кроватку. Хамелеон Паскаль пришел знакомиться. Кажется, ты нашла себе друга. Отдыхайте, малютки. Принглс. Время перекуса. Ням-ням. Освободим от материалов. Начертим окошко. Соединим части. Укрепим деревянными палочками. Не хватает зелени. Высоко. Как же оттуда спуститься? Заглянем в гости к Рапунцель. Паскаль, давай ко мне. Но малыш сам не справится. Я помогу. Цепляйся за волосы. Давай прогуляемся, пока мамы нет. Животные рады видеть Рапунцель внизу. Как много друзей у меня появилось. Вперед, мой верный конь. Рапунцель, ау! Спусти свои косы. Ребята, где же моя доченька? Пишите в комментариях. Мамуля, я тут. Фу, в следующий раз предупреждай меня. Возьмем коробочку, состарим ее. Палитра готова. Материалы в бокс. Распишем узорами. Набор для художника вдохновляет на творчество. Творческий процесс в самом разгаре. Уи-и, повеселимся! Чего-то этим принцессам не хватает. Украсим пол и одеяльце, шкафчик. Ах, Рапунцель, а кто же убирать будет? Так, у меня есть кое-что для тебя. Вау, что там? Набор для художника. Ух ты! Паскаль, попозируешь мне? Осторожней, краска. Новый элемент декора. Подготовим материалы. Прорисуем глазки. Пастель на щечки. Красавица! А как же прическа? Как насчет этой? Я не брюнетка. А если так? Ура, спасибо. Чик-чик. Примерим юбочку. Добавим верх. И немного узоров. Рапунцель стала прелестным подростком. Дочурка, за лето нужно прочесть много книг. Готовься к урокам. Ого! Ну уж нет, книги подождут. Лучше поиграю на укулеле. Вот это я люблю. Чудесная мелодия. Откуда она? Ау, есть кто в башне? Приветик, поднимайся по волосам. Ух ты, у тебя талант. Спасибо. Рапунцель, ты занимаешься? О-оу, конечно, матушка. Значит, показалось. Упс, пора убегать. Парочке еще суждено увидеться. Контейнер от линз. Приготовим краски. Золото вперед. Сложим чемоданчик. Корона. Зеркальце. Расческа. Все, чтобы привести себя в порядок.
Рапунцель все никак не может найти себе места. А, что, уже утро? Мамочки, что с моими волосами? Все запуталось. Катастрофа, не расчесать. Доброе утро, детка. Ну и прическа. Без моей помощи не обойтись. Давай-ка расчешу. Заплетем косичку. Последний штрих – корона. Полюбуйся, милая. Я красотка. Самая красивая принцесса на свете. Привет, Лалилу. Готова к переменам? Умоем личико. Пора преобразиться. Подберем цвет. Блондинка. Идеально. Обведем шаблоны. Примери корсет. Бегу. Чудесно. Добавим юбочку. Великолепно. Рапунцель совсем взрослая. Ах, Флинн, как я скучаю. Рапунцель, я тут. Что? Уже? Сейчас спущусь, милый. Ты прекрасна, словно сон. Давай сбежим отсюда вместе. Рапунцель, она сбежала. Все из-за этого Флинна. О нет, разбойники! Отдавайте золото, голубки! Это мы еще посмотрим! Ой-ой! Бежим! Со мной не пропадешь! Лалилу, хочу рисовать! Поможете с материалами? Конечно! Прекрасно! Полюбуйтесь шедевром! Это нам пригодится. Скрутим фонарик. Держи. И еще немного. Кого-то посетила муза. Гости собрались на свадебную церемонию. Я так за них рад. Выход невесты. Как быстро растут детки. Ты просто неотразима. А где мой жених? Вдруг не придет? Что же делать? Ребята, ставьте лайк, чтобы Флинн поскорее приехал. Застучали копыта. Hey! Дорогая, как ты прекрасна. Ты выйдешь за меня? Конечно, милый. О, парочка счастлива. Вот мой свадебный подарок молодоженам. Все запускают в небо фонарики желаний. В этот день сбудутся любые мечты. Стоит только поверить. Выберем баночку с блестками. Крышечку в черный. Откусим стек, покроем акрилом. Воздушный пластилин. Как много блинчиков. Завтрак готов. Приятного аппетита. Я проголодалась. Приготовлю любимые блинчики. Так-так, замесим тесто. Нужна сковородка. Как аппетитно выглядит. Какой аромат. А мне достанется? Конечно, милый, угощайся. Ого, вот это аппетит. Я кушаю за двоих. Ой, пинается. Помощница! Рапунцель, животик уже большой. Папаша, покиньте комнату. Дорогая, я рядом. Все позади. Дорогая, как ты? Познакомься с дочуркой, милой. Ах, копия мамочки. Как и ее сестренки. Еще? Папаша в шоке. Тройное счастье. Сногсшибательный сюрприз. Возьмем резные палочки. Золотая шкатулочка. В тройном экземпляре. Установим опоры. Пройдемся кистью.
мягкие матрасы. Украсим позолотой. Прекрасное место для сна. В детской комнате так мило и уютно. А-а-а, малышки, пора ложиться спать. Баю-бай, сладких снов. Стоило папе отвернуться, как вдруг... Ой, вы где? Не доглядел. Крошки нашли занятия повеселее. Стойте! Одну поймал. Вторая. Третья. Фу, все в сборе. Нужна новая кроватка. И, фух, готово. Матрасики. А теперь всем баньки. Надо же, сразу уснули. Милый, ты лучший муж на свете. В семействе царит мир и покой. Выберем колпачок. Пластиковая деталь послужит ручкой. Доставка бубенчиков. Украшаем. Сковородка звенит. Неужели это погремушка? Скорее играть! Флинн напялил маску Хагги. Монстр, получай! Ауч! Рапунцель, это же я! Сори! Вот, держи! Теперь ты на страже! Кто станет новой героиней? Перекрасим волосы в блонд. Идеальная длина для крошки Рапунцель. Сошьем обновку. Зеленоглазая крошка. У малютки Рапунцель будет долгая и яркая жизнь. Yes. Детишки играли в прятки на детской площадке. Куда она подевалась? Я хорошо спряталась. Здесь нет, и здесь. Рапунцель! Я сдаюсь! Ой, где ты? Hi. Wow. Малыши отправились в песочницу. Но лепить дворец помешала мышка. Глупышка, она боится тебя больше, чем ты ее. Ну вот, она убежала. Thank you. Ты меня спас. Милый букетик. К окошку выстроились яркие ступеньки. Установим блестящую крышу. Детишки будут в восторге от нового развлечения. Рапунцель, смотри, горка! Ух ты! Давай прокатимся! Чур, я первый! Я следом! Я тебя ловлю! Вперед! Не могу! Я застряла! Погоди, сейчас распутаем! Готово! Бегу ловить! Ой! Сори! Какая чудесная горка! В мастерскую прискакал конь. Перекрасим шерстку. Из воздушного пластилина вылепим пару глазок. Каникалон превратился в роскошный хвостик. И гриву. На спине жеребца удобное седло с сумкой. Конь Максимус – верный спутник Флина. Защищайтесь, сударь! А-а-а, атакуют бумажками! Ответная атака! Ой, простите! Помогите! За мной гонится конь! Я прижат к стенке! Стоп! У меня была морковка! Угощайся! Храброму мальчику удалось приручить коня.
Рапунцель подросла. Переоденем крошку в глиттерный топик. Стягиваем атласные рукавчики. Позаботимся об аксессуарах. Где мои роскошные волосы? Не волнуйся, милая. Рапунцель выглядит великолепно. В королевстве шумная ярмарка. Прилавки ломятся от заморских сувениров. Ух ты! Какие красивые пряди! Хочу все примерить! Позвольте, я вам помогу. Флинн, купи! Прошу! Куда деваться? Берем все! Давай наденем все сразу! Ух ты! Здорово! Спасибо! Теперь твоя очередь! Oh my gosh! Не скромничай, милашка! Парнишка стал совсем взрослым. Немного магии. Обновка готова. На поясе удобная сумка. Упс, ботиночки износились. Превращаем их в высокие сапожки. Серые глазки. Подкрасим губы. Флинн вырос настоящим красавцем. Ох, так волнуюсь. Наше первое свидание с Рапунцель. Пикник должен быть идеальным. Расстелим пледик. Я позаботился об угощении. Не подглядывай. Сюрприз! Какое славное местечко! Я подготовил тебе подарок. Кажется, он был в сумке. Где же она? Проказник Паскаль! Скорее слазь, я тебя поймаю! Держи, милая! Ух ты! Ты такой романтик! Мастерим небесные фонарики. Вау! Золотой блеск! Скручиваем заготовки. Внутри фонариков сверкает гирлянда. Особенная атмосфера обеспечена. Как приятно плыть по ночной реке! Милая, твоя красота затмевает даже свет звезд! Ты станешь моей женой! Конечно, да! Парочка помолвлена. Запустим фонарики, это на счастье! Парочка наслаждается волшебным вечером. Время подготовки к свадьбе. Лиловый корсет получился прекрасным. Повсюду сверкают стразы. Свадебный образ покорит всех гостей. Yes. Наступила долгожданная церемония. Неужели это не сон? Обещаю любить тебя вечно. Мы навсегда неразлучны. Объявляем вас мужем и женой. Приготовились? Ловлю, ловлю, ловлю! У-ху! Флинн и Рапунцель будут жить долго и счастливо. Выбираем фетр пастельных оттенков. В каждом завернут пупсик. Украшаем конверты рюшами. Очаровательные крошки! Спустя время у пары появились детишки. Hello. Дорогая, какое же это счастье! Ю-ху! Папуля, подержите детишек на руках. Uh-huh. Ух, так волнительно! Наслаждайтесь. О, что случилось? Хе-хе, просто проголодались. Покормите их из бутылочек. Ah. Мама с папой привыкают быть молодыми родителями. Смастерим фонарики.
крутим в цилиндр. Получилось много заготовок. Берем светодиодную гирлянду, продеваем в плафоны. Чудесная гирлянда создаст особую атмосферу. Флинн позвал Рапунцель на романтическое свидание. А вот и я, дорогая. Как тебе транспорт? Ах, Флинн! Вашу руку, мадам! Парочка отправилась в плавание. Милая, я подготовил сюрприз. Давай запустим фонарик с нашими мечтами. Я хочу малыша! Фонарик взлетел высоко в небо. Этот цветок прекрасен, как и ты. Влюбленные продолжили прогулку. Свидание прошло восхитительно. Воздушный пластилин. Скатаем комочек. Вау, животик! Сглаживаем кисточкой. Пора переодеться. Изготовим корсет. Надеваем. Стянем воланы. Как красиво! Украсим корсет шнуровкой. Рапунцель ждет появления малыша. Флинн и Рапунцель пришли на пикник. Дорогая, я все предусмотрел. Удобный шезлонг для будущей мамочки. Вау, сколько угощений! Присаживайся, милая. Должно быть удобно. Ох, ну и большой животик уже вырос. Может, панкейки? О, нет-нет, не сладкое. Тогда бургер содовый объедение. Не хочу. Может, просто молочка? Фи, неохота. О, как же ей угодить? Ах, какие славные цветочки. Намек понял? Все для тебя, дорогая. Рапунцель довольна. У беременных свои причуды. Но заботливый муж всегда найдет, как порадовать жену. Разлетелись цветные шарики. Наносим волнистые полосы. Цвета, давайте к нам. Тонируем арбузик. Хвостик. Намотаем бобину скотча. Странный комплект. Для чего же он пригодится? Рапунцель отдыхает в гостиной. Какая интересная сказка. Дорогая, я дома. Смотри, что принес. Еле встала. Да ладно, что, так тяжело? А ты сам попробуй. Давай, и арбуз пригодится. А, примотаем хорошенько. Ну вот, как ощущения? О, как с ним шевелиться. Ничего не достаю. Ох, спина болит. Вот видишь, давай есть. Я проголодалась. Хочешь, удивлю? Кия! Один удар! Рапунцель достался большой кусочек, а Флинну маленький. М-м-м-м-м, вкуснотища. Все лучшее для вас. Новый набор игрушек. Опустошим формочку. Отрежем пластик. Проделаем вмятинки. Выберем витамины. Намечаем развертку. Получился пакетик. Пакетик и таблетки помогут справиться с тошнотой. Рапунцель греется у камина. Дорогая, смотри, что я отыскал на чердаке. Древний проигрыватель. О, чудесная находка. Включим песню с нашей свадьбы и станцуем, как в тот самый раз. Парочка закружилась в танце. Ох, что-то мне нехорошо. Присядь, тихонечко. Что беспокоит? Тошнит. Что же делать? Используй пакетик, дорогая. Но этого оказалось мало. Пакеты закончились. Дела плохи. Сбегаю за лекарством. Примчался как мог. Прими эти таблетки. Лекарство сработало. Фу, намного лучше. Парочка отдыхает в обнимку. На сегодня достаточно активного отдыха. Вау, блестящий дождик. Создаем конфетти.
наполним воздушный шарик, затонируем в черный цвет. Нанесем надпись «Мальчик или девочка?» Вот в чем интрига. Тематический декор гендер-пати. Будущие родители готовятся к тройне, но парочка еще не знает пол. Ну что, милая, раскроем этот секрет. С удовольствием. И... В первом – девочка. Ура! Ура! А во втором... Ю-ху! Снова девочка. Две доченьки, а сынишка? Давай попробую я, моя очередь, и... Тройня девчушек. Ох! Вот это неожиданная новость. Пара купается в конфетти. Кажется, роды близко. Пора отправляться в роддом. Ой, поломашки. У вас новая роль. Рисуем глазки. Какая милашка. Еще одна девочка и третья сестричка. Из каникалона получились чудные волосы. Все крошки длинноволосые, как мама. Какие прелестные тройняшки. Флинн привез жену в больницу. Рапунцель вот-вот родит. Все будет хорошо. Папаша, не волнуйтесь, подождите за ширмой. О, места себе не нахожу. Как она там, как малышки? Наконец-то все позади. Роды прошли успешно. Ах, мои славные доченьки. Какие длинноволосые, все в мамочку. Я вам помогу. Вот, так-то лучше. Спасибо за малышей, дорогая. Пора оформлять выписку. Возьмем пачку Принглс. О, чипсики. Потом перекусим. Сейчас крафт. Срежем лишнее. Выставим крышки. Окрасим фиолетовой спрей-краской. Установим башенку на камни. Украсим кирпичной кладкой. Камушки повсюду. Стелим мягкие пледики. Добавляем крышу. Обвиваем лозой. На нижней полочке все необходимое. Подгузники и любимая уточка. Башенка станет уютной кроваткой для тройняшек. Матушку Готель оставили присмотреть за детишками. Как там дела? Все мирно спят. Вот и чудненько. Пора и мне всхрапнуть. Матушка уснула за книгой. О-оу, девочки проснулись и уже готовы шалить. Маленькие принцессы решили сделать прическу Готель. Красота! Бежим обратно! Дети тихонько вернулись в кроватки. Ой, я вправду уснула? Что тут творилось? Может, просто сон? Лопнем шарик. Пригодится трубочка. Обрежем кусочек. Заклеим дно. Прикрепим дозатор, старый ошейник. То, что нужно. Заново фиксируем на концах. На резинке разместились бутылочки с молочком. Удобный пояс для кормления. Yeah, okay. О, вы меня не слушаете? Все хнычут и хнычут. Что за шум? Что стряслось? Может, ты их успокоишь? Я сдаюсь. Ну, посмотрим. А, вас пора кормить. Вот мой пояс по кормлению. Ха-ха. Вызов принят. Тебе молочко, тебе и тебе. Малышки успокоились. Баю-баюшки-баю, я дочурок усыплю. Сытая и довольная тройня сладко уснула у папы на ручках. Чупа-чупсы. Пригодятся палочки. Оборачиваем армированным скотчем. То же самое проделываем с трубочкой.
дополняем изолентой. Обрезаем бритву. Вау, сколько канцтоваров! Берем точилку. Подключаем провод. Мощный пылесос справится с уборкой. Малышки шалят в детской. Устроили настоящий хаос. Мамочки, что за беспорядок? Доченьки, так не пойдет. Нужно все убрать. Где мой пылесос? Вот, наведем чистоту. Упс, волосы. О, пылесос еще и укладку делает. Чудо изобретения. Теперь можно звать мамулю. Распечатаем сказочные замки. Вырежем заготовки. Сортируем разноцветные листочки. Магия уменьшения. Закрепляем бумагу колечками. На страницах памятные кадры. Рапунцель листает дневник воспоминаний. Ах, помню ваш день рождения, как вчера. Любимая, сюрприз. Что ты затеял? Отснял новое фото нашей семьи. О, как вовремя. Давай дополним наш дневник вместе. Нужно поставить его поближе. На камине самое место. Послушаем нашу песню. Пара уселась с детьми на диванчик. В их семье царит мир и гармония.